Сергій, тобі як людина, яка змушена була втекти з Луганська, прийняття цього закону наскільки полегшило життя? Тому що, власне, це було якраз зроблено, або декларується, було зроблено для того, щоб встановити мир на Донбасі. Діло в тому, що я сьогодні виступлю такою німного не своєї для себе іпостасі, оптиміста. Вот. На самом деле я не вижу здесь ничего такого страшного этих законов, по большому счету. Я не являюсь поклонником президента Порошенко, не голосовал за него и не буду его поддерживать, и не поддерживать то, что он сейчас делает. Вот. Но вместе с тем, Любому человеку должно быть совершенно очевидно, что это не законотворчество, это имитация законотворчества, которое было сделано под таким гигантским давлением страны воевать против которой мы нужно это признать не можем. У нас нет ни ресурсов, ни людей, ни сил, ни вооружения, ни денег для этого. Вот, поэтому, собственно говоря, если учесть даже сугубо юридические аспекты, что эти законы противоречат целому, целому э, м, ряду уже существующих и действующих нормативных актов, которые существуют в Украине, начиная с Конституции и заканчивая всеми прочим. Вот поэтому это сделано, знаете, ну Путин, ты хочешь, на, и все. А если мы будем говорить о том, что вот если они будут там делать э, какие-то анти, антиконституционные, предпринимать какие-то действия, что они не предпринимают, они предпринимают. Им ничего не надо. За ними стоит огромная армада. И мы должны это признать. То есть я все-таки какой-то, знаете, лей оптимизм и думаю, что эти законы, которые мы сунули в пасть Путину, вот для того, чтобы он не мог там формально ничего предъявить, они будут призваны для того, чтобы каким-то образом аккумулировать силы и все-таки заняться построением армии и каких-то. Но если, конечно, не президент Порошенко при этом все-таки будет иногда справляться со своими олигархами ненасытными, которые грабят армию, общество и государство.